Но я не слабачка. Хочется чего-нибудь вредненького прям. Какая я находчивая. У меня закончились пары. На сегодня передавали прям жару, по сибирским меркам, плюс 25, по-моему. И да, солнце, жара. Я вот в футболке в одной приехала. Ну, вещи, конечно, еще есть с собой. И думаю, сейчас закончатся пары, поеду я позагораю. У меня с собой фитнес-коврик. В общем, у меня все с собой есть. У меня вообще машина как большая сумочка. И вообще, вы слышите, какой ветер? Молния, гром. Я только вышла с клиники. Клиника это у нас отдельно, где проходят тоже занятия иногда. Там несколько аудиторий. Только вышла оттуда, набежали тучи, и начал греметь гром. А потом еще и дождь пошел. Вот до сих пор идет. И до сих пор гремит гром, и даже вот молнии сверкают. Но я не слабачка. Запланировала, что не буду сидеть в общежитии. Я и так много делаю. Значит, не буду. Гром. Недалеко, конечно, в поля никуда не поеду. Я просто хочу отъехать куда-нибудь подальше, чтобы у меня ловил интернет. Потому что... Сейчас закрою окно. Потому что в общежитии интернет не ловит. А здесь в машине у меня тепло. У меня большой стакан с чаем, со сливками. У меня есть подушка. У меня их даже две. У меня есть покрывало там флисовое. У меня тут вот сейчас сюда сделаю. Штаны сушатся. Со стиралки достала, утром постирала, забыла вчера. Они еще влажные, я их в машине прям сушу, уже почти высохли, только резинка влажная. У меня есть кофта, у меня есть дождевик, у меня есть запасные кроссовки, чтобы ходить по грязи, фитнес-коврик, чтобы лежать, но сегодня вряд ли пригодится. А что у меня еще есть? У меня еще есть, по-моему, семечки здесь. Да, семечки есть. И чипсы. Да, плохая вещь, чипсы, но после поста хочется чего-нибудь вредненького, прям у вас так не бывает. Поэтому я не намерена сидеть дома, я хочу понаслаждаться и полюбоваться природой.
какая я находчивая. Сейчас показать не смогу камеры, потому что она следит за моим лицом. Машину открою. Покажу. Вот, видали, как я примостила стакан? Легким движением руки кофта превращается в походный карман. Здравствуйте.
Thank you.